очень приятно, что вы нашли время заглянуть ко мне на канал. Сегодня я хочу вам рассказать о прочитанных мною книгах. И начнем мы вот с такого вот пухляша. Это достаточно нашумевшее произведение, которое получило Пулитцеровскую премию в 2014 году, Пулитцеровскую. Это «Щегол» Донна Тарт. Данный роман – это роман взросления. Здесь мы видим, как мальчик Тео остается сиротой в 13 лет по причине того, что его мама погибает при взрыве в картинной галерее. События происходят в Нью-Йорке. Папа с ними давным-давно не живет. И вот с этого периода встречаются Тео разные люди, происходят с ним разные события. И вроде как затравочка, правда, интересно, жалко мальчика, ты сопереживаешь, ты сочувствуешь ему, ты думаешь, что насколько ему тяжело и трудно. Но когда у него в определенный этап жизни появляются рядом некоторые люди, как его друг, например, который приучает его к алкоголю и к наркотикам, и далее, после 200 страниц, там, 250, мы наблюдаем на протяжении 400, 450, а то и более страниц, как Тео себя топит, как он употребляет наркотики, как он употребляет алкоголь, как он выходит из этого состояния, что для этого нужно. Ну, знаете, это был перебор. Вот честное слово. То есть можно было взять начало, которое действительно затягивало для чтения. Чуть-чуть серединки, что вот он там употреблял эти наркотики и алкоголь. И далее уже концовку, которая тоже оказалась скомканной, смятой. Такой соляночка, скажем так. Потому что, наверное, Донна Тарт устала писать. Писала она этот роман на протяжении 10 лет. И, конечно, это дает о себе знать. Наверное, я не доросла до нее. Следующая книга, которая была мною прочитана, Карен Маквечин «Половинка сердца». Это небольшой роман, здесь даже есть какие-то закладочки у меня, какие-то пометочки. Мне данный роман понравился. Чем? Тем, что мы наблюдаем историю мальчика 9 лет. Логан живет в семье со своим отцом-тираном. Отец женился, у его новой жены дочь, они ровесники по возрасту, но настолько в семье вот в этой была обстановка некомфортная для жизни Логана. Это тяжело. И наблюдать именно историю рассказа глазами ребенка, а больше этот роман похож именно на то, что написан он по-детски, было, знаете ли, поучительно, потому что в данной ситуации мы видим, что произошло с Логаном, почему так случилось, как вообще не стоит себя вести по отношению к детям, и как помочь нужно ребенку, своему ребенку, чтобы он выбрался из тех сложных ситуаций, которые возникли не по его вине. Вкратце скажу так: Логан сбегает по чистой случайности из дома, он не разговаривает, и бежать ему особо некуда, он прячется от своего отца-тирана, который, естественно, начинает его искать. И Логан не знает, как ему вернуться домой, он боится вернуться домой, он боится своего отца-тирана, он хочет просто жить отдельно, чтобы его никто не трогал. Но это 9-летний мальчик, которому сложно жить отдельно без взрослых. И мы наблюдаем вот этот период, мы наблюдаем ситуации, когда ему встречаются в жизни люди, что происходит с этими людьми, как он меняет отношение людей к окружающему миру, отношение людей друг к другу. И в итоге, чем же заканчивается эта книга? Чему она нас учит? Какие мы делаем выводы? Вы знаете, я бы, наверное, порекомендовала прочитать эту книгу родителям, будущим родителям,
может быть, опекунам, чтобы понимать вообще, как строить все-таки отношения детей и родителей в семье, и к чему приводят те или иные моменты, и как это переживает в первую очередь ребенок, даже элементарно просто повысив на него голос. Многие говорят, и я читала эти отзывы, что книга, ну, такая достаточно наивная, достаточно простая какая-то, может быть, не спорю, но вы увидите ситуацию именно изнутри детскими глазами, как воспринимает это ребенок. Да, происходят моменты, которые не ребенок рассказывает, но чувства и эмоции, которые мы переживаем именно глазами ребенка, что чувствует он. И, конечно, в нашей голове многое может переключиться, перестроиться, и мы можем пересмотреть даже свое родительское отношение к нашим детям, что я считаю немаловажно. Книга нас учит. Анастасия Гор, 2.36 по Аляске. Такой легкий роман фэнтези, ничего тут супер замороченного нет, но книга читается легко. Вот она читается на одном дыхании, и особенно вот сейчас, в осенний период, в осеннее время, ее прекрасно взять, прочитать за пару вечеров, окунуться в другую жизнь, окунуться в другую атмосферу, во что-то такое фантазийное. Но, не знаете, там нет ни фейри, там нет ни драконов, ничего вы этого здесь не встретите. Здесь есть любовь, здесь есть приключения, здесь есть какие-то моменты рассуждения. Если вы решили переключиться, то 2.36 по Аляске это для вас. В книге мы видим, что главная героиня у нас просыпается, и все вокруг просто умерли. Она не понимает, что происходит. Она пытается выбраться вообще из всей этой ситуации, как из названия вы видите, это происходит на Аляске, попасть в свой дом, где проживает ее тетя и ее сестра. И ей встречается молодой человек. Он ее забирает в лагерь, где находятся именно выжившие. И они пытаются понять вообще, что произошло, какие события этому способствовали, и как вообще выбраться из этой ситуации, чтобы остаться в живых. С ними происходят разные события. Есть моменты, которые, в принципе, были непредсказуемы. И было интересно за этим наблюдать. Было интересно наблюдать за развитием отношений, за теми событиями, которые происходили. Это, конечно, захватывает. Ты погружаешься вообще в какой-то другой мир. Наивно, да, наивно, но в то же время, а что нам сейчас нужно? Что-то тяжелое? Я думаю, лично мне нет. Концовка в данном произведении Анастасии Гор была такой для меня лично непредсказуемой. И она незавершенная. То есть здесь каждый додумывает сам, что бы он хотел дальше видеть, как бы он хотел дальше завершить события данного романа. А может быть и будет продолжение, не знаю. Но если хотите отвлечься, если хотите переключить свой эмоциональный фон, вообще свою голову, возьмите, почитайте, за пару вечеров прочтете, не пожалеете потраченного времени, это так легко и не обязывает, ничему такому сложному нас не учит, просто дает атмосферу изменения обстановки. Следующая книга, о которой я вам хочу рассказать, это Джек Лондон, Мартин Иден. Роман зацепил, и зацепил очень сильно. Готова ли я буду его перечитывать? Да, через какое-то время. Мы в данном романе наблюдаем развитие жизни обычного моряка, который влюбился в девушку классом жизни намного выше, и он пытается добиться ее расположения к себе. Оно взаимно, но что же все-таки происходило в жизни Мартина,
что с ним было, как менялся мир, когда он добивался каких-то целей, либо они рушились у него, как он вообще к этому стремился, какая была у него сила воли, насколько он был упертым в достижении своей цели. Было следить за этим очень интересно, это захватывало дух, это пробивало на слезы. И осадок внутри от прочтения от этой книги у меня остался. Концовка книги, она меня просто растоптала, раздавила. Я, закрыв последнюю страницу, я вообще не понимала, что сейчас я прочла. Настолько вот вывернула мне душу, и в то же время так четко было показано Джеком Лондоном то, что если ты хочешь добиться своей цели, да, то как этого нужно делать и чего не стоит делать, чтобы, опять же таки, все вот в один момент у тебя рухнуло. Ну и оценивать, а насколько ты готов к этому, чтобы вот из низов ты поднялся наверх, и к чему это приведет. Ты эмоционально, ты физически, ты морально готов ли к этому? То есть прежде чем ставить перед собой какую-то цель, высокую планку, нужно наверняка все взвешивать. И вот в данном произведении Джека Лондона «Мартин Иден» мы наблюдаем именно это. Мы это оцениваем, мы учимся каким-то моментам. Это те книги, которые были мною прочитаны. Пишите в комментариях, что вы прочли, как вы отнеслись к этим произведениям, понравилось вам, не понравилось, что вообще вас проснулось или наоборот не проснулось главным героем этих произведений. Но мы с вами увидимся в следующем видео. Мне было очень приятно, что вы досмотрели ролик до конца. Берегите себя и своих близких. Пусть вам попадаются книги, которые интересно читать, хочется читать, захватывающий сюжет и которые оставляют приятные эмоции и впечатления. До новых встреч! Пока-пока!